У нас стоимость бензина растет вне зависимости от того, падает ли цена на нефть или она повышается. К сожалению, этот процесс у нас абсолютно никак не взаимосвязан. И это вопреки всем законам логики, к сожалению. Дорожала ли нефть, понижалась ли она в стоимости, бензин у нас рос постоянно, практически без всяких изменений. Поэтому вот это парадокс наш российский, чисто российский.